Дорогие друзья, всем привет! Сегодня у нас на обзоре прямоугольная паркетная насадка для пылесосов Roventa, Tefal и Mullnex. Ознакомиться с полным перечнем подходящих моделей вы сможете в таблице, перейдя по ссылке в описании. Щетка предназначена для уборки любого типа напольных покрытий. Подходит для труб без защелки с диаметром 32 мм. Если вы столкнулись с потерей или повреждением насадки, то с легкостью можете приобрести ее по ссылке под видео. Ниже мы указали контакты наших специалистов для дополнительной консультации. Спасибо за просмотр. Всем пока.